в одном месте прям нашел такие хорошие. Один раз копнешь, блин, прям в огороде. Угу. Самое главное, ветра нет хорошо. Ой, ну тьфу-тьфу. Угу. Троечку повесил, не знаю, нормально будет, нет? Угу. Кого забыл? О, хорошая. Ну, ради такой можем посидеть. У тебя линейки нету? Опа. Пошла жара. О, и здесь, и там. Блять, сошла что здесь? Сука, какой-то здесь этот, блядь, ходит. А нет, есть что-то. Под тем берегом больше. О.
Блин, Короче, если она, блядь, ты что-то прям, блядь, кидаешь, блядь. Если она, короче, Тарашка. А, подлещик, ну. Подлещик. Хуеть. В коптилку есть уже. Кандидат в коптилку уже есть. О! Поплавушка оправдался. Красноперка. Ага. Здесь красноперка у меня что крутится. Красноперка крутится, смотри, какая хорошая. Красноперка у меня здесь, смотри, какая хорошая, блин. Ага. Да. Ага, смотри, какая. Заглотнула. Блин, у тебя нет этих щипчиков? Блатные. Ага. Олег, червей положил тебе. Эх, у тебя выползает червь. Смотри. Красноперка, блядь. Ага. Да что ты как глотаешь? Блин, Олег, ты их не убрал, да? Я их пока к себе полежу, да? А то у нас заглаз. Блин, Олег, подай, пожалуйста.
Ага. Да, они у меня есть только в том снаряжении, в джиговом. Ну. Блядь, я смотрел, под 200 рублей. Маленький такой. Хотя... 17 сантиметров смело есть. 17 сантиметров есть. Нормально. Все. Все поправил. Карась. Карасяндрик. Пошла жара, лещ. Подлещика, ага. Так затарабанил, что ж, блядь. Есть коптилку. Карась. Напилка. На поплавновку. Перчик. Подлещик, ага.
Ну вот, ребят, совсем хорошие. Вобла. Достойный экземпляр, я считаю. Вот уже наловили и лещей, вернее подлещики, буфулка. Вобла неплохая.
Ребят, ну все, рыбалочка на сегодня закончилась. Вот 20 хороших воблешек. Так вот поймали. Красноперочка на посол тоже хороший, жирный. Карась, буфало, кто как называет. И 3 хороших подлещика. В общем, рыбалкой довольны. Были недалеко от города. Речка называется Царев. Все, всем пока. Кому понравилось видео, подписывайтесь. Ставьте лайки.